назва Аліна, 6 лет. Хоть я в те годы не жила, но представляю ясно, какой победа та была, поистину прекрасна. Садах чужому хотела весенним хороводом, и песня русская лилась под синим небосводом. Непобежденный народ хмельного счастья, родные камни целовал, сам праздник у причастия. А как имел салют ночной, и каждый был так молод, победой ею лишь одной дышал любимый город.